There mm -hmm. Новгородністровські міські парки мають дуже багато проблем, але деякі з них є смертельно небезпечними. Як ахерманці ставляться до мопедів, які роз'їжджають по парку. Негативно, во перше жінки з дітьми гуляють, ані на мопедах їздять, можуть столкнутися, навіть сам ідеш едет, і боїшся, мало ли що може случиться, Що и сумку вырвут. У нас ж так. Поэтому как бы хотелось бы, чтобы этого не было. Как считаете, что можно предпринять в этой ситуации? Ну, это только, мне кажется, на уровне органов местного самоуправления можно решить этот вопрос. Конечно, отрицательно. Какой там может быть разговор? Безусловно. Как считаете, к чему это может привести? Травмам, авариям, гибели детей. А как считаете, что в этой ситуации можно предпринять? Запретить власть употребить и все. Конечно, отрицательно. А почему? Ну, так как это место отдыха, а не гонок. Я здесь редко отдыхаю, но я думаю, там эти отдых не, желательно, чтобы они ездили. Дети могут, я знаю, попасть. Обед. Ну, для детей опасно, для маленьких. Ну, очень недовольны. Здесь очень много маленьких детей, не дай бог, что случится, очень недовольны. Мы сами видели? Видели, очень. Они гоняют ужасно просто. Ну, как считаете, что можно в этом случае предпринять? Ну, я думаю, это должны предпринять наши власти, в первую очередь милицию ставить, патруль, потому что одно время ходил патруль, а толку? Здесь и вот эти машины могут разворачиваться, и мопеды, это кошмар. Это парк детский, тут аттракционы, детские кафе, и они гоняют, это, конечно, ужасно. Doo